Всем доброе утро, мои телепузики, мои сахарные заводы, мои муси-пуси, калуга-бандиты, жилетовские, мои любимые подписчики. Это мой завтрак. Вот хлеб, чай, там 3 ложки сахара, 3 сосиски молочные, 3 яйца. Это я уже выпила, и это я выпила. Потому что у меня такой завтрак. Почему у меня такой завтрак? Потому что я не могу сходить за молоком, за хлебом, чтобы кашу сварить, так как я болею, ребят. У меня насморк и немного кашляю. Выходить я не хочу, сами знаете. Я лечусь. Ну, таблетки. Насморк вообще у меня сильный. Это мой завтрак. Мне не жирно, вам не знаю. Да, 3 сосиски, 3 яйца. Погоду я посмотрела в телефоне. У нас погода +2. Значит, тепло. И это, смотрите, снег идет. Снег. Снег навалом. Все завалено. Снег идет. Тепло, значит, на улице. Всех с праздником.